Неудобно сейчас будет снимать. Ну, дай я возьму кашки. Дай возьму. О, вот. Иди, иди. О, чуть-чуть. Вот, вот так вот. На. Кушай. Не торопись, не торопись. Лысик. Торопыга. Выкормит. Вырастет. Самое главное, уже не первый день. Кушает хорошо, бодренький. Умница. Давай. Наверстывай. Погоди, дай я камеру выключу. О, голодающий Поволжье. Как уже оброс перышками. То был весь красный. Вот он, красавчик. Ну давай, иди кушай. У меня не кушаешь? Иди. Хозяйка тебя накормит. О. Мамка пришла. Кашки принесла. Вот так я его... Так уже ждет. Так я его кормлю. Вот кашку накладывай, иди, на, иди. Трепещет вот, уже. Вот так вот он. Да, ой, ну разбрызгивает, конечно, в разные стороны. Жидковат. Кашу немножечко сделала я на этот раз. Но ничего, он ест ее все равно с удовольствием. Да? Да? Ну ешь. Запивать не надо. Ешь. Тепленькая кашка, да, кашку тепленькую тебе сварила. Кушай. Кушай, мой хороший. А потом умываться будем с тобой. Да? Умываться будем потом с тобой. Да, птах. Клюв. Птах. Давай, иди, мой золотой. Иди, вот так. Так вот, так. Вот только так вот и клюет с руки. Дашь ему да. С тарелки, вот. 2-3 раза клюнет, и все, ищет руку. Ты куда тыкаться? Ну, вроде не горячий, тепленько я прям сделала его. Но он уже яичко покушал. Ну, правильно. Я его каждый день по яичку отвариваю, и он яйцо ест прям с большим удовольствием. Птах, иди ко мне, иди скорей. Во-во-во. Иди сюда. Ну, иди ко мне. Иди скорее. Птах, иди, накушать. Накушать. Вот так. Накушай. Кушай. Правильно, яичко наклевался. Ну он яичко уже наклевался. А-а-а. Каш больше не хочет, по-видимому, есть. Иди тогда ешь отсюда кашку. На, будешь тут есть кашку. И тут тоже больше не хочешь кашку есть. А яичко? Вот яичко. Вот это он ждет, наверное. Он уже покушал. А, ему хоть это уже ведро давай. Это наелся у меня, но зоб у него уже готовый. Вот. Вот, я говорю ему хоть ведро. Зоб у него уже готовый. Зобик у него хорошенький. Вон он. Поцелуй. Иди, поцелуй меня. Ну, иди. О, чё, ёлки. Ну что, домой в клетку? Подожди, я еще клюв ему не мыла. Сейчас я ему клюв помою.
Сейчас, подожди, Сереж. Где это? Ты меня будешь целовать или нет? Ну? Нет, в этот раз он не хочет. Благодарить. Иди ко мне, давай. Давай клювик мыть. Давай клювик мыть. Клювик, как мы с тобой клювик моем? Помыли. Вот. Клювик помыли. Да? Давай, скорее. Клювик. Вот, и грудку надо помыть. Протереть, да. Ну и красивый ты у меня теперь стал. Красивый ты стал у меня, да? Жаброс. Ну, птаха. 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 Да, вон как он крылышками. Вот, смотри. Вон как он крылышки. Бег-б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 ег. Крылышки. Ну, иди ко мне, иди ко мне. Как ты у меня любишь сидеть по кухне. Пойдем ко мне, пойдем, мой маленький. Вот, ну, а мы уже летаем немножечко. Да, уже крылья пробует. Вот так он любит сидеть, вот так. И вот крылышки. А руками вот так кверху и вниз потихонечку, и вот он крылья расправляет. Так, во-во-во, и крылья расправляет. Вот как. Ну, ну что, ты покушал у них, да? Покушал. Ну и все, пора на место, в клетку. Ой, я тебе хочу сказать. Теперь до самого утра будет спокойный. Вот, а здесь мы его... О, он уже сам знает. Здесь мы его закрываем от сквозняков, сквозняки нельзя. Ну да. Для него, поэтому закрываем. Все. Давай, я тебя не беспокою, и тебя вообще никто не беспокоит. Спокойной ночи. Вот водичка ему, там он пшено с яичками. Вот, облюбовал цветок. Яички, как ему нравится. Давай, долби. Сизокрылый. Ну, кашку ты будешь? Нет, яйца, яйца. Ну, кушай яйца. Яички ему. Давай, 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 давай. Ешь, ешь, ешь. Блин, только что наложил он. Яйца стал есть. Только что яйца. Чего ты? Ну, чего ты? Кашу? Давай. Гуля. Давай кашу. На. Пойдем, пойдем. Наелся и пшено, и яиц. Кашу. Еще ему кашу. Кашу он уже не хочет есть. На, иди. На. О. Разбрасываешь на все, все стороны. У него полный зуб. Ну, и чего ты? Разбрасываешь на все стороны. Ну, наелся, Гулька. Что ли? Ему сейчас еще воды надо дать. Булька. Булька. Ему надо воды еще дать. Сейчас я ему покажу. Подрос. Окреп. И оперился. Из гадкого голубенка получился вот такой красавчик. В цветах заблудился. Гуля, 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 гуля.
Не разглядывай, иди купайся. О, попробуй ее на прочность, поклюй ее. Не кусаемся. Сейчас покупается. Купайся. Ванны надо принимать. Вот умница. Пошел греться. Теперь принимай солнечные ванны. Приведи перышки в порядок и загорай. Камушки ищет, песочек. Надо принести ему. Чтобы зерно перетирало. Вот, уже и присел. Грудку мочит. Крылышки. И так бочком. Мелкая лужа, да, Гулька? Поглубже, по шейку. Как зашел вброд. Дичь. О. Вентилятор. Все, накупался. О, чертенок мокрый. Вся грудь теперь лысая стала. Перышки все намокли, чертила. Ничего, высохнут. Опять пушистый будет. О, давай, расчесывай, расправляй крылышки, перышки. О, слиной как любуется. Все пальчики ей исцелует, а меня клюет. Идиот, вроде и кормлю, а клюет, кусает. А ворчит как? А, воркует. Да. А хвост как испушает? Воркует. Его надо развернуть? Ага, что делает? И присяет, о. Все пальчики и массаж делает. Балдеет. Сизай. А, хвост. Видишь, как распушает хвост. А, распушил. Как... Павлин. Никак у него эти маховые перья не отрастут. Не улетит еще.
Здравствуй, Анка, вон как он. Ух ты, мой голубочек маленький. Вон, и крылышки. А, и крылышки, маш, маш. Это радуется так, это он так радуется, да? О, хвост как распускает. Красавчик. Да, вон как крылышко. Дык-дык-дык-дык. Блин, вот ты смотри. А я вот сейчас подойду и на цветок убежит, спрячется и будет сидеть. Не вылезет. Прям нежно-нежно, клювиком, нежно-нежно. Ага. Клювиком. Вот-вот-вот. Я говорю, он как это, массаж делает. Вот-вот-вот-вот-вот-вот-вот-вот-вот. Ай, ты малявка. Ай, ты малявка. Да, вот так-так-так. А слышишь, как он? Сизым отливает уже. Красавчик какой стал. Ворчит. А был-то... Подожди, ты это, послушай, как он ворчит. Ну, тут записывай. Балдеет сидит, глаза закатываются у него, нравится, как я его глажу. Сизым отливает, красавчик. Красавчик. А был какой уродик. Ну, присел. Щупленький. Че, еще тебя погладить? Ну, давай тебя поглажу, давай. Вот, а смотри, крылья, видишь, как распушает крылья? Вот, смотри, он крылышки вот так вот растопырит, распушил. И сидит довольный, довольный. Ага. Маленький, маленький. Хороший. Прибалдел, прибалдел. А слушай, слушай, что ты там болтаешь. Скажи, мне нравится просто. Кому ласка не нравится? Скажи, всем нравится ласка, да. Да, маленький, да, хороший. Он еще у нас маленький. Если нет маховых крыльев, значит, он еще не вырос, значит, маленький. Ага. Да? Скажи, ну я уже подросток, да? Ух ты, красавчик, сизокрылый, красавчик у нас, да, да. Ух ты, ух ты, ух ты, какой хороший, да, хороший. Смотри, как он сидит, и смотрит, куда это я руку дала, и куда это я руку дала, куда я руку. Еще тебе, еще, ну давай садись, садись, садись. А если я подойду? Садись, он, да. Ну-ка. Ага. О, все, побежал. Все, спрятался за цветок. Ах ты, хитрюга. Иди ко мне, иди ко мне. А ты, к тебе, блин, сразу бежит. Ах, блин, стервец-то. Маленький, я его кормлю. Маленький. Я его кормлю, его ласкаю. А я только чуть появлюсь и сразу убегает, блин. Я его ласкаю. А я его тоже и поглажу, все равно клюет. Да. Ой. А вот наш сизый почувствовал твердую почву под ногами.
Привез я его на дачу. Гулька. Гуля, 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 гуля. Вот он. Привез на дачу. Тепличку его вот сейчас выпустил. Что же, летать пока не может. Но пускай хоть к природе привыкает. О, уже купаться полез. Холодно, а ты купаться. Тут травку пощипит. По земле погуляет. Может быть, крылышки попробуют немножко попорхать. О, гуля-гуля-гуля. Ну ты что прячешься? Стеснительный какой. Ты посмотрите на него. Красавчик. А краса... Ох ты, батюшки, дверь. Вот перышки вон торчат у него. Но это еще не маховые. Маховые они до хвоста. Почти чуть ли не с хвостом сравниваются. А так вот. Ну что ты? Вот он. Свое гнездышко. Нравится ему там. Гуля, ты что спрятался? От кого спрятался? Гуля. Давай, выходи. Покажи себя. Вот он, какой он красивый. Сизым отливает шейка. Вот он. Изменил, изменник. Да нет, он хороший у нас. А. Он у нас хороший. Гулька. Гулионик. А? Гулионечка моя. Ну, да ты мой золотой. Гуль. А, вот он какой сизый, красавчик. Ну, Гулионечка. Вырос. Что-то трясется, весь трясется. Да он трясется, пожизненно трясется. Шибанись с пятого этажа. Будешь трястись. Как бы он это. Гуля, гуля, гуля. Гуля, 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 гуля. Она. Че, куда? Гулена. Гулена. Смотри мне в глаз. Присматривает, куда ее. Ага, только как в глаз клюнет. Нет, клюнуть он не клюнет. Он уже не глупый. Да, еще как, может, клюнет. Нет, не клюнет. Гуляна. Он меня иногда подходит и вот так щип-щип-щип-щип-щип-щип. Так пощипывает. Может, Гулька. Может, и в глаз. Так чик-чик-чик-чик-чик, да. Гулянчик. Ну, ну, гулянчик. Мне ничего не дает делать. На меня садится. То по спине, то по голове, елки, пока что-нибудь делаю. Или... Даже курю, ёлки. Теперь вот до тебя пристал. Хорош. Давай, иди на место. Пойдем на место. Пойдем. Давай в клетку, шлепай. Ну все, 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 не надо. Что ты будешь? Он наш гоняет. Гость. Ты что же гостей так встречаешь плохо? Пускай поклюет. Ты вот не клюешь, пускай он хоть поклюет.
весь корм рассыпаешь. Тоже серый. Дружно надо жить. А ты дерешься с гостями. Наоборот, надо к стайке привыкать. О, лети за ним. Лети. Он же тебе показал, как надо лететь. Чё? Неохота на улице, да? Холодно? Правильно. Зиму лучше на халявку, в тепле переждать ее. Высоко, что ли? Не бойся, у тебя крылья. С белой спинкой. Белоспинка. Да, Гуля? О! Чего ты боишься? Чего боишься? Вот он, упорхнул. Гуля-гуля-гуля-гуля-гуля. Гуля-гуля-гуля-гуля-гуля. А ты куда че? Все, освоился. Гулька. Ну давай. Живи на свободе. Удачи тебе. Вот наш бродит. Подруга сидит рядом. О, к ней подходит. Вдвоем. На балконе дома.